общем, наш перфоратор Вихрь на последнем месте работы при нагрузке перестал крутить и просто гудел. Вот. После детального осмотра мы разобрались в том, что слизанные подшипники плохие. Вот они, наши подшипники. Один здесь. И, подожди, еще где-то внутри. Ну, внутри его видно. Тут подшипник. Здесь подшипник. И еще подшипник один стоит. Вот тут слева. Вот видите, слева. Там стоит подшипник. Эти подшипники, которые держат вот этот вот вал, плохо его держали. И при нагрузке у нас получалось, отводилась вот эта шестеренка. Вот видите, шестереночка. Она отводилась. Вот у нас вот так она отводилась. И получались пропуски в сверлении, в кручении, так сказать, крутящего момента, так сказать. Сейчас повытаскиваем подшипники. В интернете посмотрел, вроде на него подшипники есть, недорогие. Сейчас вытащим, закажем, поставим и будет работать.